Нагода відзначення 70-ї річниці визволення Лозівщини від німецько-фашистських загарбників у Лозові пройшли мітинги вшанування пам'яті загиблих та покладання квітів біля пам'ятних знаків. Важливою подією цього дня стало відкриття меморіальних дошок двом видатним українцям. Це стало можливим за сприяння Лозівської міської організації партії регіонів. Лозівчани прийшли віддати шану видатному будівельнику, кавалеру ордена дружби народів Степану Миколаєвичу Соколовському та маршалу Радянського Союзу, двічі герою Радянського Союзу, Малиновському Радіону Яковичу. Історію робимо с вами ми, історію ділять самі люди, о которых ми всі мали помітити. від того, як ми живемо, залежить точно від кожного з нас. 1973 года у Степана Николаевича начался трудовой путь как лазовчанина. Он был назначен управляющим строительно-монтажным трестом «Промстрой-1». Он был руководителем-хозяйственником, который за годы своей активной работы много сделал не только для нашего города, но и всей области. Его по праву считали хозяином строек. Он строил дома и промышленные объекты в городе Купинске, Балаклее, Барвенково и, конечно, в Лозовой. Открыть мемориальную доску в честь Степана Николаевича Соколовского предоставляется Лазовскому городскому голове Сергею Федоровичу Степанову и директору частного акционерного общества Лозовая строй депутату Лазовского городского совета Анатолию Павловичу Белецкому. Время существования лозовой столько не было сделано вообще, даже с момента образования лозовой. Профессионально-технический лицей номер 36 появилось два объекта здравоохранения, городские поликлиника и больница, построен дом правосудия, построен дворец культуры. Степан Николаевич стал заводу около. 800 тысяч квадратных метров жилья, 7 школ, 14 детских садиков. Разве это не заслуга для того, чтобы помнить этого человека, чтобы кланяться этому человеку, чтобы знать, что действительно он любил Лозовую, что действительно с душой к нему относятся лазовчане. Первое, что я хотел бы добавить с моей стороны, это его умение держать силу. Если он сказал где-то, к нему обратились, если он пообещал что-то, умри, будет сделано. Из-за своей настойчивости, требовательности, профессионального мастерства настоящего, он умел добиваться тех целей, которые ставил. Он начинал рабочий день очень рано и заканчивал его и в том, как вот сегодня лазовчане говорили, заводчане и ночью приходил на объекты и смотрел, как это делалось. Я по праву могу назвать его земляком, потому что его профессиональная деятельность, наверное, его внутреннее содержание, понимание той работы, которую он сделал в нашем городе, оставляет вот такой след. Лозовая и работа, которая здесь была им проведена, это была большая жизненная школа для него. И потом ему в Харькове было гораздо легче, конечно, начинать делать что-то, когда такая школа у него была позади. Он всегда вспоминал с теплом и любовью о лазовчанах, о той работе, которая была здесь. И сегодня мы с мамой поняли, что это взаимно. Я понимаю, что частичка души его находится здесь, в Лозовой, с вами. Спасибо лозовчанам, заводчанам, инициативной группе, которая э, выдвинула эту идею и воплотила в жизнь. Спасибо. Днем города, еще раз. Лозовая – наш общий дом. И мы часть этого города. Мы здесь живем, работаем, надеемся на лучшее. Его история хранит многое, чем можно действительно гордиться. Ведь достижение одного человека ⁇ это достижение всего города. И мы обязаны знать и помнить тех, кто внес неоценимый вклад в развитие нашего города. Командир, который тем более, вот это редко в истории бывает, он оборонял наш город и он освобождал его. Кстати, ему повезло на свой родной город. Оборонял Одессу и освобождал Одессу. Будучи командующим армией защищал, а будучи уже командующим фронтом освобождал. Сегодня, в день 70-летия освобождения нашего города от фашистских захватчиков, мы устанавливаем мемориальную доску знаменитому полководцу, великому украинцу, а он до конца своих дней считал себя украинцем. Сегодня калейдоскоп знаковых и торжественных событий в нашем городе. История сегодняшнего события, открытие мемориальной доски Родиона Яковлевича Малиновского, тоже вписана в историю нашего города. Большое спасибо всему обществу, городскому совету, всем-всем за красную доску и благодарю за то, что э, не остановится это увековечение наших героев. Есть одно предложение. У меня обращение прямо к городскому совету, представительству. Я бы очень просил найти возможность. Давайте поможем обществу и сделаем аллею героев вот здесь у нас, на аллее. Это герои Советского Союза, 11 человек. Такого человека, который ну, биография которого действительно это биография замечательного человека. Если как о полководце сказать о нем, в ряду некоторых полководцев, которые берегли солдат, которые тщательно продумали операцию. Ну и я подчеркну, конечно, что на посту министра обороны 10 лет это ну, наверное, рекорд. этот день мы собрались, чтобы почтить память безвинно расстрелянных жертв фашизма, подпольщиков, плененных воинов советской армии, мирных граждан, заключенных в концлагерей, погибших от рук немецко-фашистских захватчиков. Эстафета памяти приурочена до 70-х роковин вызволения Харьковщины и нашего места. Сегодня дешла и в Заячу Балку. На шести братских могилах Місто Лозової села Дамахи, селище Панютиного, викарбувано 1579 уже прізвищ наших воїнів. она смотрела и какая была у них боль и мы этого не знаем и знать не хотим спасибо большое за им за победу и хай бы они жили еще много много лет